Доброго времени суток. Благодарю за то, что вы посетили мой канал. Если вы здесь впервые, то, пожалуйста, подписывайтесь, чтобы мы с вами почаще встречались, общались. Красным справа написано «Подписаться». Жмите туда. Также, пожалуйста, ставьте лайки, дизлайки, палец вверх или вниз нажимайте. Это без оплаты, ничего за это платить не надо. Канал новый, подписчиков еще мало, поэтому, пожалуйста, присоединяйтесь. Очень хочется, чтобы вы писали комментарии, нравится, не нравится, может, какие-то предложения. Я на канале читаю стихи и напеваю свои песни. Я автор стихов, песен. И сейчас хочу представить вашему вниманию стих «Страсть» называется. Красивый, о любви. Пожалуйста, послушайте. Под прекрасной луной мы танцуем с тобой, обнажая и душу, и тело. Как давно мы не виделись, знает лишь Бог, но сейчас ему нет до нас дела. Я шепчу, что скучала, тебя я ждала и из дома не выходила. Я питалась от солнца, прошептала трава, что постель для нас постелила. Я росой умывалась, тебя ожидая. Мне рекою была вода дождевая. Я в небо смотрела. Там целуются птицы. И боялась тебя, как никто не боится. Я боялась, а вдруг ты предашь или обидишь. А быть может, меня ты уже ненавидишь. Ненавидишь за то, что так сильно люблю. За то, что ты так не можешь, а я вот могу. Пред тобой обнажаю и душу, и тело. На, возьми меня, я ведь ждала и хотела. Поцелуй ждала, и была недотрога. И за то, чтоб вернулся, молила я Бога. Я порхала, как бабочка, за стеклом на окне. Дождалась, ты вернулся, мой путник усталый, и шепнул мне, ждала, вот и дождалась. Что ж, стелю я постель для нас на траве. Я хочу, чтобы ты прикасался ко мне, чтобы видела небо и видели птицы, что тело мое твоего не боится, что хотим мы любить до утра на траве, что меня еще тянет магнитом к тебе, и что дождь нам любить не помешает, да и снег от любви нашей жаркой растает. Будет небо смотреть, удивиться округа, как мы нежно и страстно любим друг друга.